Всем привет! Меня зовут Наталья, добро пожаловать на мой канал. Сегодня, друзья, когда до наступления холодного сезона остались считанные дни, часы, а может даже минуты, пришла пора наконец-то определиться, какая она самая модная женская сумка осень-зима 2024-2025. Наша помощница, верная спутница, любимый аксессуар и еще море других комплиментов готовы многие из нас подарить этой незаменимой вещице. Ведь без нее даже чувствуешь себя порой буквально раздетой. Что касаемо трендов, здесь не стоит долго раздумывать. Либо берем пока горячий, либо нет. Важно не упустить момент, пока топовая модель на пике популярности. А повод порадовать себя обновкой всегда найдется. Интересно, сколько всего сумок должно быть в нашем модном гардеробе? Жду вашу версию, мои дорогие зрители, в комментариях. Скажу от души большое спасибо за поставленный лайк и подписку на канал. А мы продолжаем. Среди лидеров на подиуме отмечу аксессуары больших размеров. Потребность в практичных сумках для жительниц мегаполиса, а значит и спрос на увеличенный объем, будут всегда. Так что бренды продолжают негласное соревнование по наращиванию габаритов. Глобальный возврат к удобным большим шоперам, тоутам, вместительным хобо был отмечен еще пару сезонов назад. Но теперь он стал по-настоящему очевидным. Да, размер все-таки имеет значение при стилизации образа, и в моде это отлично усвоили. Увлечение микросумками постепенно сходит на нет. Какие в тренде, мы рассмотрим с вами чуть позже. А сейчас рекомендую обратить внимание на супергиганты марки Chloé и стильную джинсовую версию модного дома Loewe. Ставку на практичность и мегаобъем сделали в том числе бренды Ferragamo, Gucci, Bottega Veneta, Balmain, Off-White, Valentino. Без необычных по форме моделей тоже не обошлось. В линейке TOTS есть сумки, похожие на кофры, у Zimmermann с пышными воланами. В общем, выбрать из чего найдется. Главное понимать свои потребности, интересы и такой важный момент, как рост. Если вы миниатюрная девушка, то излишне крупная сумка визуально сделает вас еще меньше. В этом случае лучше присмотреться к более компактным вариантам. В остальном проблем никаких. С вместительной сумкой хорошо отправиться как на работу, так и на прогулку или в спортзал, взяв с собой массу всего необходимого. Главное, не забываем о стилизации образа. Самая популярная нынче фишка – носить огромный аксессуар, подхватив рукой, как обычный клатч. Еще лучше сделать выбор в пользу модели из мягких материалов, чтобы потом свернуть, сложить, смять и покрепче прижать под мышкой. В отдельный тренд выделю сумку хоба, или же полумесяц, сумка-бродяги-мешок. Серповидная объемная модель получила свое название неспроста. Она напоминает мешок, который удобно закинуть на плечо и отправиться в далекое странствие. Аксессуар не выходит из моды вот уже несколько лет, и в новом сезоне легко дополнит любой стильный образ. Многие дизайнеры решили сделать модель просто мега объемной с учетом наших повседневных потребностей, когда в обычную сумку уже ничего не вмещается. Довольно часто хоба изготовлена из мягких, гибких материалов и имеет тенденцию провисать или сутулиться, если содержимое вдруг окажется слишком тяжелым. Но мы ведь обычно ждем от нее больше функционала, чем эстетики. Однако сегодня к классической версии добавилась модель с жесткой каркасной формой. Данный аксессуар вы найдете в осенне-зимней коллекции Sacai. Оригинальную малышку удобнее всего держать в ладони как клатч. Еще один интересный момент был замечен на презентации линейки Chloé. Бренд представил знакомую сумку хоба только с креплением кольцом, которую удобно носить на сгибе локтя. Старомодный жест, но на новый лад. К слову, на показе коллекции модного дома Prada Miuccia предложила прикрепить ремень-браслет к карабину сумки. Такой трюк, в общем-то, можно проделывать с абсолютно любым, главное, небольшим по размеру аксессуаром. Как обещала, пару слов о мини- и микромоделях. В высокой моде часто прослеживается некая полярность трендов, и это прекрасно. В противовес огромным мега-объемным сумкам дизайнеры пусть и значительно реже, но делают ставку на сумку-малышку. Что можно поместить в столь малогабаритный аксессуар? Да почти ничего. Помаду, кредитку и все, пожалуй. Для телефона место точно не предусмотрено. В модных образах марки Hermes нам показали, что кроху лучше носить не в руках, а закрепив на талии ремешком. Следующая тенденция в сумочной моде звучит как «Bon appétit» или «Приятного аппетита». Похоже, дизайнеры предлагают нам собрать в гардеробе целый фуршет.
Иначе как объяснить наличие на подиуме такого немалого количества сумок, набитых едой или в форме чего-нибудь вкусного? Так, например, новый креативный дизайнер Москина вернул на подиум клатч из архивной коллекции дома 1994 в виде французского багета. А в линейке Balmain можно увидеть, что оригинальной формой для сумки послужили декоративные виноградные гроздья. Бренд Etro рекомендует сумку-переноску для яблока, которая без фрукта дополнит образ как стильный акцентный брелок. Под маркой Loewe мы найдем аксессуар в форме пучка керамической спаржи и яркий вариант с бисерной вышивкой в редисках. Дизайнеры дружно напомнили о старых добрых авоськах и сумках-тележках для похода за продуктами в супермаркет или на рынок. Нам очень даже наглядно показали, как здорово в них себя чувствуют пучки свежей зелени, фрукты и овощи. Модный винтаж или сумка в духе ретро. В числе таковых в первую очередь назову аксессуары бренда Изабель Маран. Здесь вам и Дикий Запад, ковбои, стиль вестерн или же эстетика хиппи, аксессуары стали отголоском прошлых эпох. Очаровательный белоснежный редикюль от Габриэла Хёрст станет прекрасным спутником романтического образа. Сумки из коллекции Макс Мара, пусть и продиктованы трендами 20-30-х прошлого столетия, но хорошо впишутся в современный гардероб. То же самое можно сказать об элегантных аксессуарах, навеянных модой 30-х-40-х бренда Michael Kors. А вот немного примятые и потертые шоперы из предосенней коллекции Burberry – явный отголосок тенденции 70-х-80-х. Сумка Tote и стильный саквояж. Проводить деловые встречи нам будет максимально комфортно, ведь дизайнеры позаботились о модных и практичных сумках, в которых удобно разместить ценные бумаги и документы, ноутбук, объемные папки. Саквояж в этом плане тоже отличное решение. Пригодится подобный аксессуар и для недлительных путешествий. Супертрендовой моделью нынче оказалась сумка в ретро-стиле бренда The Row. Спрос на нее сейчас максимальный. Сумки с внешними отделениями и карманами. При современном динамичном ритме жизни у нас появилась необходимость что-нибудь быстро достать или потом спрятать в сумку, чтобы нужная мелочь всегда была под рукой. Решая эту задачу, дизайнеры снабдили сумки дополнительными элементами для хранения. В доме моды Chanel рискнули поэкспериментировать с базовой версией кроссбоди, а вот у Balenciaga, чтобы не утяжелять и так объемную сумку, остановились на карманах-обманках. Сумка с лохматым декором. Сделать аксессуар пушистым – одна из самых приятных тенденций холодного сезона. Сумку с мягкой текстурой так и хочется покрепче прижать к себе и немного вздремнуть. Особенно, когда она уж очень напоминает подушку. В новых коллекциях сумки были лохматыми как никогда. В линейке Жиль Зандер аксессуар похож на парик, а креативный директор дома Chloé и вовсе превратила меховую сумку в игрушку-лошадку, добавив металлическую фурнитуру в виде головы животного. Не без фантазии подошли к тренду на презентации Diesel и сделали ставку на цветные модели с графическим ромбовидным узором. Плюшевый аксессуар марки Burberry сопровождает внушительных размеров брелок, похожий на хвост. Моду на пушистые сумки бренды Ferragamo, Prada, Givenchy поддержали с помощью воздушного перьевого декора. Подобный аксессуар смягчит строгость делового наряда, а повседневному образу добавит нотку изысканности. Лохматый декор удалось изготовить даже из новогодней мишуры. Но намного интереснее смотрятся объемные ярких оттенков сумки дома моды Stella McCartney, которые украшают масштабные вязаные петли. И на этом моменте давайте перейдем к аксессуарам необычной формы. Можно много твердить о том, что классика побеждает, но в мире моды всегда будут дизайнеры, которые стремятся уйти от стандартов и разбавить серьезное фэшн-искусство чем-то неординарным. Помимо уже названных ранее и самых необычных, отмечу еще сумки-ведра от Sportmax, модели с анатомическими деталями бренда Schiaparelli, сумку-черепашку Giambattista Valli, плетеную рыбку Bottega Veneta и, конечно же, знаменитый желтый пакет Moschino. Стайлинг-трюк, так я назову заключительную в моем списке трендов модную тенденцию. Перечислю несколько способов. Первый – носить две сумки сразу. Тренд не новый, но довольно настойчивый, особенно когда это две компактные модели. Следующий вариант – легкая небрежность по отношению к аксессуару. То есть расстегнутые молнии, пряжки. Тенденция пришла от бренда Hermès, в сумках которого очень сложный замок. И чтоб не случилось поломки, его часто оставляли открытым.
Тренд активно подхватили дизайнеры домов моды Fendi, Tod's, Givenchy, Tory Burch, Burberry, Prada. Только главное, пусть небрежность будет лишь в способе стилизации, а не в качестве изготовления сумок. Модный обвес – тоже мега актуальная тема по оформлению аксессуара. На осенне-зимних показах нам активно подкидывали идеи, чем и как можно украсить сумку. Ким Джонс, например, рекомендует съемную меховую цепь либо кожаный футляр для чупа-чупс. Элизабета Франки предложила подвязывать за шнурки запасную пару обуви. Оливье Рустен – декоративные виноградные гроздья, а Миуча Прада – дополнительные сумки-мешочки, ключницы, кошельки. Но особенно расстарался Стюарт Веверс. Сумки от Coach украсили всевозможные безделушки в виде чашки, автомобиля, открытки, красного яблока, знаменитого желтого такси, статуи свободы и даже сладкая булка-баранка. Еще один важный совет, о котором стоит напомнить, друзья – постарайтесь не носить зимнюю сумку летом, а летнюю зимой. Все желательное должно быть по сезону и, конечно же, соответствовать вашему стилю и настроению образа. Если вы не готовы тратить уйму сбережений на аксессуар именитого бренда, не торопитесь покупать подделку. Найдите нечто доступное по цене, но интересное внешне, без явных логотипов, гламурного декора и принтов. Ведь тренды что? Они приходят и уходят, а наша любовь к сумкам – это навсегда. Спасибо всем за просмотр, благодарю за лайки и комментарии. Удачи в выборе модной обновки, хорошего позитивного дня и солнечного настроения!